Итак, ученые из Университета Южной Британии связали влияние женщин на мужчин с высотой каблуков. Оказалось, что мужчины ведут себя по-разному в зависимости от высоты каблуков у женщин. Так, женщинам на каблуках примерно в 2 раза чаще оказывают помощь незнакомые мужчины на улице. Также к обладательницам обуви на каблуках в барах и клубах примерно в 2 раза чаще подходят мужчины, чем к тем, у кого их нет. Как говорят ученые, высота пятки женщины над поверхностью Земли оказывает большое влияние на мужчин. А проще говоря, каблуки делают женщин более красивыми. Далее смотрим сюжет о людях, которым каблуки не нужны. Они и так красивы. Говорят, красиво. Вот, люблю Японию. Хочу посмотреть. У меня дочь занимается волонтерством, расклеиванием афиш. Она подарила мне на Новый год такой подарок. Мне интересна новая музыка, новые какие-то представления. Мне очень нравятся барабаны, потому что барабаны настраивают всех на один и тот же ритм. Физиологически подстраивается ритм под эти стуки, и я хочу почувствовать эту энергетику, которая здесь будет. Ожидания новосибирцев сбылись. Музыканты из Японии дали не просто концерт, это было настоящее шоу с разнообразием звучания, костюмами, традиционными танцами, театром и даже клоунадой. Солировали, конечно, барабаны. Самые разные, от огромных и тяжелых до легких, как перья. Шоу японских барабанов «Аска» – это честно. Музыканты работали с такой отдачей, что вопрос, от чего они такие стройные, отпадал сам собой. Когда так стучишь, 7 потов сойдет. Зал уловил ритм, энергичный, забойный, даже ритуальный, и в каком-то невероятном экстазе отбивал ладонями такт. Впрочем, слух зрителей ласкала не только барабанная дробь. Это, к примеру, флейта сякухати. Сделана она из бамбука. Пришла в Японию из Китая. Ее длина 1,8 японских футов или 54,5 сантиметра. Это и определило название инструмента. Сяку значит фут, а хати переводится как 8. Сякухати была неизменной участницей медитации мастеров дзен. За простоту в изготовлении и возможность наигрывать народные мелодии любили инструмент и простые крестьяне. Неподражаемая страсть в исполнении, оригинальное звучание, на зависть рок-музыкантам. Оказалось бы, всего-то 3 струны. Знакомьтесь, это сямисен. В переводе с японского 3 вкусные струны. Лютня с длинной шейкой. Корпус и шейка сделаны из красного сандала и тутового дерева или айвы. Дека из кожи кошки или собаки. Размер инструмента 3 фута или метр. Сямисен хорош и в фольклоре, и в современной музыке, и в театре, и в экспериментальных формах искусства. 3 струны имеют различные типы настройки, включая специальный для шутливой музыки. А уж пошутить японцы любят. Даже демоны с устрашающим на первый взгляд оскалом, словно персонажи детского спектакля, радуют самых маленьких зрителей. Судя по облику, блондин – это Ондека-мен, демон барабана. Вместе с напарником, темным демоном, они разыгрывают юмористическую сценку борьбы. Впрочем, корни зрелища уходят в ритуальный танец, сродни шаманскому, который способствовал плодородию, обильному урожаю и процветанию. Яркие костюмы и лицедейство легко уживаются с тончайшей лирикой души.
История кота насчитывает более 1000 лет. Обучение игре на этом инструменте было частью классического женского образования элиты. Кота сравнивают с драконом, лежащим на побережье. Украшать инструмент не принято. Декор допустим лишь на хвосте дракона. Зато изнутри кота гравировка, она улучшает звук инструмента. Играют на кота с помощью накладных ногтей, плектров, изготовленных из бамбука, кости или бивня слона. Артисты легко общаются со зрителями, вовлекают их в процесс. И вот уже каждый участник за поддержку музыканты благодарят по-русски. И это чертовски приятно. Спасибо.